Друзья, всем доброе утро. Вот такая погода у нас. Холод, 6 градусов тепла. На улице дождик. Погода ничего не дает делать, но все равно делами занимаешься, домашними. Сегодня вот решила, подготовила землю. Сейчас она у меня немножко прогреется. Я ее смочила тепленькой водичкой и собираюсь сегодня пикировать свою рассаду. Наконец-то, может, все-таки что-то и будет с моими помидорками. Правда, не все взошли, но все-таки затопила камин, потому что наши хвостики вот сидят тут около камина, замерзли. А, Роберт? Греются. Наш мелкий на диванчике, да? Только проснулся Афонька. Такой хороший. Тут они греются. Я дрова подбрасываю. Тепленько им тут хорошо. Вот кто бы мог подумать, что такая весна холодная будет. Завтра у нас, по идее, должен был быть субботник, но все отменилось. Потому что завтра у нас вообще обещают даже снег. Вот. А так как субботник, пригласили всех детей, племянников, вообще всех, кто может, в этот день выходной, приехать к нам. Нам надо покрасить забор. Там есть кое-где перекопать. Здесь на центральной двери забор и мраморная плата, надо ее чистить. Ну, в общем, все зимнее, осеннее, все смыть, все обновить, все перекрасить. Но, к сожалению, субботник у нас отменился, и мы его перебросили на следующую субботу, на 27-е, а завтра 20-е у нас будет просто выходной, потому что погоды нет. Будем сидеть дома, вот у камина, у телевизора, вместе с нашими хвостиками. Вот такие вот планы на будущее. А сегодня, вот как вы видели, буду заниматься рассадой. И огурчики мои уже появились листочки. Сегодня тоже я их высажу в горшочке. Так что, друзья, вам хорошего просмотра. Не забывайте после окончания моего видеоролика поставить лайк. Вот, оставляйте комментарии. Новичков и гостей моего канала прошу подписываться на мой канал. Буду вам очень признательна. Вот моя рассада. Видите, тут вообще пусто. Тут вообще не зашло. Ну ладно, хоть что-то. Машин помидор, сортик здесь. Такие, господи, ну хоть два, ладно. Это желтые помидоры, обалденно вкусные, магазины немецкие. И вот здесь вот немножко погуще. Это помидорки бычье сердце. А сейчас вот это вот три у меня сорта. Это Саша мне дал моей заловки муж, он занимается помидорами. И вот он мне дал ранний сорт. Тут три сорта. Красный, розовый. И вот сейчас я буду их пересаживать в первую очередь. Вот так они у меня вытянулись. Ну ладно, хоть это, пошли настоящие листики. И теперь можно их спокойно пересаживать. Итак, вот я закончила, пронумеровала мою рассаду, которую высадила. Это мои будущие свахи. Мария рассаду дала мне, спасибо ей огромнейшее. Вот, сейчас еще пару дней подождать надо, срочно вот это будет пересаживать. Видите, вытянулись, еще у них тут питания нету, потому что слой земли совсем маленький. Это я уже повторно сеяла, потому что из первой серии, что посеяла, не взошло. А это томаты мамины, мне бы очень хотелось, чтобы они были у меня. Вот, так что вот такая вот рассада. Ну, надеюсь, примется. Но не примется, все равно хватает. Вот. А это я уже подготовила для огурчиков. Сейчас она у меня погреется. И я ее
буду использовать для огурцов. Вот. А сейчас у нас идет сильнейший дождь на улице. И холодно. Жалко в том плане, что сейчас, ну, груша, окей, отцвела, не знаю, там будут завязи, не будут, а цветет черешня, цветет яблоня, цветет вишня, и холодно, ничего не опыляется. Скорее всего, ягоды в этом году не будет. Ну, может, кое-где и что-то проклюнется. А вот наш зонт. Рваный-прерваный, бедный, доживает свои последние дни, потому что сегодня-завтра должен прийти новый зонт, и Саша поменяет эту ткань. А это уже свое отслужил. Вот такие вот, друзья, делишки. Огурцы хорошенечко проклюнулись. Вот видите, их сегодня обязательно посадить надо будет в грунт. Тут тоже немножко перепутала, но разберемся. Так что огурцы сегодня у меня будут высаживаться в горшочке с землей. И это у нас 15-го я посеяла, в смысле замочила. И сегодня у нас 19-е, вот на 4 дня он... И посмотрите, корешки прям это, какие огромнейшие. И они будут вытягиваться, не рваться, потому что бумага она настолько нежная, что не запутаются они у меня. И между собой не запутаются, и в бумаге не запутаются. А как раньше я замачивала ватных диски эти косметические, или марли, то тут была проблема при вытаскивании. Они ломались корешки, повреждались. А здесь, видите, все корешочки наверху, и совершенно они свободные, никому не мешают. И при вытаскивании я вам покажу, как это будет все делаться. Друзья, рассказала, какая погода ожидается у нас в эти выходные. Что будет холодно, возможно, и снег. И племянница Настя мне только что прислала фотографию. Они буквально от нас живут где-то 10-11 километров. Ну, немножко выше в горах. И там снег лежит, вы можете себе представить. Вот такая вот у нас весна.